الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين सबसे पहले तो मैं आज आपको और दुनिया में फैले हुए तमाम अहमदियों को Сегодня, прежде всего, я хочу вас всех, мусульман Ахмади всего мира, поздравить с началом Нового года. Я получил поздравления от отделов общины разных общин мира и от многих людей. И я всех поздравляю всю общину и молюсь о том, чтобы Всевышний Аллах только по своей милости сделал этот год приносящим больше милосердия, милости и благословений, чем прошедший год. И, безусловно, так и должен молиться каждый мусульманин Ахмади. Поздравлять формально, следуя традиции, это бесполезно, и это является делом мирских людей. Если мы поздравляем только следуя традиции, не желая милосердия, благословения и милости Всевышнего Аллаха, то это не принесет никакой пользы. Но и такое пожелание и молитва тоже будут бесполезными и ничего не дающими, если мы не будем использовать все свои силы и способности для обретения тех милостей Всевышнего Аллаха, которые Он даровал нам, если мы не будем стараться следовать тому, что приказал нам Всевышний Аллах. Прочтение дополнительной коллективной молитвы в первую ночь Нового года недостаточно. Если в нас не возникает понимание, что отныне мы будем по возможности всегда совершать дополнительную молитву, и для обретения милости Всевышнего Аллаха мы будем увеличивать уровень своих поклонений и будем стараться любое дело в своей жизни совершать ради обретения довольства Всевышнего Аллаха. Если 2 дня назад мы начали Новый год с такой мыслью, и с такой же мыслью поздравляем других, тогда мы будем причислены к тем, кто старается обрести милости, милосердие и благословение Всевышнего Аллаха. Дай Аллах, чтобы у каждого из нас была бы такая мысль, а если этого нет, то пусть Аллах сделает так, чтобы она была. И такая мысль сделает человека благодарным за предыдущие милости, которые Всевышний Аллах уже оказал ему, и сделает человека поклоняющимся перед Всевышним Аллахом за те благодеяния и награды, которые Он даровал нам только по Своей милости. Поклоняться Всевышнему Аллаху, будучи искренним перед Ним, является целью нашей жизни, как сообщил нам Всевышний Аллах. Таким должен быть наш дух наших поздравлений друг друга с началом Нового года. Когда мы анализируем предыдущий год, мы видим, что, несмотря на некоторые затруднения, 2013 год принес нам неисчислимые милости Всевышнего Аллаха.
जारी रखने हैं। Если мы хотим, чтобы такие милости продолжались, मेहनत то мы должны стараться принимать эти милости со смирением, трудясь и с мольбой. खास तौर पर उन लोगों को जिनके Особенно я хочу обратить на это внимание тех людей, которым поручены खास तौर पर इस बात को какие-то должности в общине. Они особенно должны следить за тем, जल्द करने के लिए हमें आजीन की सारी और दुआ что для того, чтобы принимать эти милости, нам необходимо проявлять смирение, искренность, молиться и трудиться. कि हमें जमात में Некоторые люди радуются только тому, что им даруется возможность работать на какой-то должности в общине. उनके मुंह से निकलता है कि काम Несомненно, что из их уст исходят слова, что они имеют возможность работать на этой должности. जब जहन की किसी गोशे Но они смогут выполнять свои обязанности, предоставленные им возможности работать только тогда, когда у них не будет возникать ни малейшей мысли, что они занимают какую-то должность. Напротив, они должны думать только о служении религии. Они должны считать служение религии одной из милостей Аллаха, дарованной им. और रऊनत और अपने आप को У них совершенно не должно быть ни малейшего проявления эгоизма, гордости, высокомерия, и они не должны считать себя лучше других. और आजिज़ी को हर वक्त अपने सामने रखते हैं उनके काम Дела тех людей, которые служат с пониманием этого и никогда не забывают о необходимости проявления смирения, Всевышний Аллах вкладывает безграничное благословение. भरपूर तरीक से И тогда те, кто работает с ними, будучи их совершенными помощниками, सरंजाम दे रहे हैं совершают служение общине. और अफराद जमात भी उनकी हर बात को दिली खुशी से И члены общины тоже каждое их слово принимают с радостным сердцем. अल्लाह ताला करे कि हमारे तमाम ओहदेदार Дай Аллах, чтобы все наши люди, занимающие какие-то должности в общине или служащие общине, создавали в себе состояние смирения, искренности, честности, трудолюбия и обращения с мольбой ко Всевышнему Аллаху. И они должны стараться создавать в себе эти качества все больше и больше. И только тогда, когда это будет, они действительно станут могучими помощниками халифа времени. И члены общины, проявляя преданность, тоже будут отдавать предпочтение служению общине перед всеми другими делами. ताकि हम अल्लाह ताला के फजलों के नज़ारे हमेशा देखते चले जाएं Все это надо делать для того, чтобы мы могли постоянно наблюдать примеры проявления милости Всевышнего Аллаха к нам. ये हमारा काम हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का Поскольку каждый мусульманин Ахмади знает, что наша обязанность заключается в продолжении миссии Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, то есть в продолжении того дела, которое было поручено ему и заключающееся в распространении благой вести ислама по всему миру, खुदाए वाहिद के आगे झुकने в собрании рассеянных мусульман и в том, чтобы сделать мир поклоняющимся одному единому Богу. По милости Всевышнего Аллаха община совершает следующие дела: तबलीग का काम строит миссионерские центры, строит мечети, проповедует, готовит и распространяет литературу, обучает миссионеров и отправляет их для служения религии. По милости Всевышнего Аллаха община совершает все эти дела. अल्लाह ताला के फरमान के मुताबिक Как я уже сказал, говорит Хузур, согласно словам Всевышнего Аллаха, цель нашей жизни заключается в поклонении Ему. नमाज बाजुमात फर्ज И для мусульманина обязательным является совершение коллективной молитвы. И строительство мечети или поиск подходящего места для коллективной молитвы अल्लाह ताला ने जो тоже является очень важным делом. साल जमात पर फरमाए उनमें से ये भी एक बहुत Одной из больших милостей Всевышнего Аллаха к нам среди дарованных им неисчислимой милости является то, что Он даровал общине возможность построить и оживить мечети в различных странах мира. खास तौर पर
में भी और ऑस्ट्रेलिया में भी और बाकी इलाकों में भी, फार ईस्ट में भी, Особенно в Европе, в Австралии इसका मुख्तसर जायजा и в других странах Азиатско-Тихоокеанского региона были построены мечети. Но особенно много в этом плане было сделано в Африке и в Индии. Сейчас, говорит Хузур, я представлю вашему вниманию краткий обзор этого. По милости Всевышнего Аллаха в 2013 году было построено 136 новых мечетей. И в нескольких маленьких деревнях Индии очень быстро были построены временные мечети из дерева и металла, и их общее количество составило 22 мечети. И в дополнение к этому община получила 258 построенных мечетей. Как это произошло? После того, как имамы приняли Ахмадият и вошли в общину, вместе с ними пришли и те люди, которые молились с ними, и они вместе со своей мечетью присоединились к общине. Как я уже сказал, говорит Хузур, большая работа по строительству мечетей была проведена в Африке и в Индии. Из 136 новых мечетей, 102 мечети были построены в Африке и 22 временных мечети были построены в Индии. Они были построены для удовлетворения их острой потребности в мечетях. В Африке сейчас ведется строительство 41 мечети. И как я уже сказал, говорит Хузур, в других странах тоже были построены и строятся мечети. В мире также был построен 121 миссионерский центр общины в различных странах. Из них 77 в Африке и 5 в Индии. Индия большая страна, и Африка — это целый континент, и на нем община больше распространяется в 6-8 странах в Западной и Восточной Африке. И там работа идет очень быстро. Как я уже сказал, говорит Хузур, наша обязанность заключается в распространении блага и вести ислама по всему миру и в проповедовании прекрасного истинного исламского учения для того, чтобы мир узнал о прекрасном учении ислама. По милости Всевышнего Аллаха, наши миссионеры занимаются этим. И кроме этого, говорит Хузур, когда я совершаю визиты в различные страны, люди в какой-то степени знакомятся с исламским учением, и затем наши миссионеры продолжают это дело и еще больше знакомят людей с исламским учением. Есть некоторые миссионеры, которые постоянно пишут статьи в газеты, и некоторые из них пишут статьи об исламском вероучении со ссылками на мои пятничные проповеди, говорит Хузур. И таким образом, по милости Всевышнего Аллаха, весть ислама распространяется. И в прошлом году это дело получило большое развитие. Я упомянул о своих визитах, говорит Хузур, и в этой связи я хочу повторить то, о чем я уже рассказывал после моего визита в США в прошлом году. Во время этого визита благо и весть ислама дошла в общей сложности до более чем 12 миллионов человек. Затем я совершил визит в 2 города Канады, и благо и весть ислама дошла до 8,5 миллионов человек, говорит Хузур. И таким образом в этих 2 странах благо и весть ислама дошла более чем до 20 миллионов человек. Всевышний Аллах оказал нам неисчислимые милости, связанные с тем, что Он открывает все новые и новые возможности для распространения блага и вести Ахмадията. Как я уже сказал, говорит Хузур, благодаря моим визитам открылись новые возможности для того, чтобы довести весть ислама до людей. И затем наши миссионеры, которые работают активно, продолжают это делать с большим желанием. И Всевышний Аллах дарует им большие успехи в этом. Также в прошлом году, говорит Хузур, я совершил 2 визита в Германию.
и положил первый камень в основание новых мечетей, а также принимал участие в Джальса Салане, в ежегодном собрании общины Германии. И тогда газеты, телевизионные и радиоканалы распространили новости о моем визите, и это не ограничивалось Германией. Это были телеканалы, которые вещают на Германию, Австрию и Швейцарию. И таким образом общее количество людей, до которых дошла благая весть ислама, составило 4 миллиона человек. Затем, говорит Хузур, я совершил визиты в Сингапур, Австралию, Новую Зеландию и Японию. И во время моих визитов в эти страны средства массовой информации их широко освещали, и тогда благая весть ислама дошла до 30 миллионов людей. И все это было бы невозможным только благодаря человеческим усилиям. Все это происходит благодаря милости Всевышнего Аллаха. А что касается человеческих стараний, то наш секретарь по иностранным делам Ахмадийской общины Австралии, имеющий контакты с прессой, попросил журналиста одной из провинциальных газет взять у меня интервью, говорит Хузур, и он согласился. Но когда пришло время, он отказался, извинившись, что Всевышний Аллах устроил это таким образом, что после того, как он, извинившись, отказался, связались с журналистом другой общенациональной газеты, и он как будто ждал того момента, когда я приеду в Австралию, чтобы встретиться со мной. Ему сказали, что он может прийти в течение 15 минут, и он приехал. То, что Всевышний Аллах являет нам примеры своей поддержки и помощи, является Его милостью к нам. Иначе было бы невозможно, чтобы за такое короткое время пришел бы какой-то журналист, и тем более журналист общенациональной газеты, и затем это интервью было бы опубликовано в общенациональной газете. В прошлом году впервые в истории общины Германии информация об общине прозвучала в новостях на общенациональном телевизионном канале. Также информация об общине прозвучала в новостях на национальном телевизионном канале Австралии и на международном телевизионном канале Австралии, благодаря которому, как я уже сказал, говорит Хузур, информация об общине дошла до 46 стран. Информация об общине была дана на национальном телевидении Австралии, в новостях телевизионного канала народа Маори в Австралии тоже было рассказано об общине. В Японии выходит газета, которая имеет тираж 20 миллионов экземпляров. Она тоже взяла у меня интервью, я опубликовала его. После моего визита та же самая газета взяла интервью у главного миссионера общины Японии. Ему задавали вопросы об исламе, и затем опубликовали его интервью. И они опубликовали новость о строительстве нашей первой мечети в Японии. По милости Всевышнего Аллаха нам дарован был очень большой хороший участок земли, на котором был построен один зал, расположенный по направлению к Кибле. И, к счастью, не было никакой необходимости ничего менять. И благодаря строительству этой мечети распространение информации об общине в Японии увеличивается. Как я уже говорил, благодаря моему визиту в Японию и строительству мечети люди обратили свое внимание к общине, и это не было временным интересом. После моего визита они взяли интервью нашего местного миссионера и опубликовали информацию об общине в новостях. Таким образом, милости Всевышнего Аллаха к нам неисчислимы. В прошлом году из-за моих визитов благая весть Ахмадията дошла больше, чем до 160 миллионов человек. Это просто милость Всевышнего Аллаха, Его благодеяние, что Он устроил настолько широкое распространение благой вести Ахмадията. В африканских странах, помимо других дел, весть Ахмадията доходит до миллионов людей через средства массовой информации.
इस्लाम को पैगाम В Гане государственный канал телевидения, सरकारी टीवी जो गाना ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के टीवी है वो हमारे государственный канал телевидения Ghana Broadcasting Corporation начал транслировать программы спутникового MTA. और ये प्रोग्राम जो हैं В прошлом году, когда проходила Джальса Салана общины Ганы, посредством этого спутникового канала, который вещает кроме Ганы и на соседние страны, велась трансляция, прямая трансляция с Джальсы. Так что Всевышний Аллах необыкновенным образом открывает новые пути для распространения вести истинного ислама. В прошлом году было организовано много приемов с моим участием, говорит Хузур. И когда люди, принимавшие в них участие, представляющие интеллектуалов и политиков, узнавали истинное исламское учение, то они говорили, что для них это было совсем новое представление ислама. И у них вызывало удивление то, что ислам представляет собой такое красивое учение. बस किन किन फजलों को इंसान गिने Таким образом, सब लोग милость Всевышнего Аллаха к нам милости Всевышнего Аллаха к нам так много, что о них невозможно рассказать. बहरहाल Некоторые люди с лицемерной природой в этой связи обвиняют нас в том, что такого рода дела были организованы посредством такого-то человека, и на это была израсходована такая-то сумма. ये अल्लाह ताला का फजल В общине есть несколько людей такого рода. Но, во-первых, нет никакой потребности в каком-то человеке для распространения вести общины, потому что все это происходит только по милости Всевышнего Аллаха. И, во-вторых, не делается таких больших расходов, о которых говорят эти распространяющие слух люди. इतने वसी पैमाने पर जैसा कि मैंने बताया है किसी शख्स की कोशिश से ये काम नहीं होता Члены нашей общины должны быть очень осторожными с такого рода людьми, потому что лицемерные люди знают, как это делать. ये कभी ना होता Совершать это дело в таком большом масштабе не в силах человека. Это происходит только по милости Всевышнего Аллаха. मुख्तलिफ सफरों में А если бы Всевышний Аллах не захотел бы этого, то сколько бы мы ни старались, этого не было бы возможным. Обычно люди проявляют большое желание встречаться с большими людьми. Но когда я совершал визиты в различные страны, и мне предлагали встретиться с какими-то большими людьми, то я отказался по каким-либо причинам. После этого они снова обращались с просьбой о встрече и проявляли большое желание встретиться снова и снова. И члены нашей общины являются свидетелями этого. Поэтому, если у кого-то есть подозрение, что весть общины распространяется в мире посредством какого-то человека, то это неверная мысль. Это происходит только по милости Всевышнего Аллаха, который наказывает нам. И это является обещанием Всевышнего Аллаха, Хадрату обетованному Мессию, алейхиссалам: «Я донесу твою весть до всех уголков земли». То есть это сделает не какой-то человек, а Всевышний Аллах. Так что каждый мусульманин Ахмади должен помнить о том, что мы ничего не хотим ни от одного мирского человека и лидера, и мы не нуждаемся ни в ком. Мы уповаем только на сущность Всевышнего Аллаха. Он является нашим покровителем и нашим помощником, являющим нам необыкновенный пример развития общины. Развитие нашей общины в Африке очень беспокоит некоторых так называемых богословов. Их не радует, что люди мира собираются под духовным знаменем Всевышнего Аллаха и святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Более того, их беспокоит то, что люди благодаря ахмадийской общине становятся истинными мусульманами. Они отдаляются от смуты и раздора и отдаляются от так называемого джихада, в то время как они хотят распространять жестокость и терроризм, которым не учит ислам. И это очень беспокоит этих мирских лидеров и так называемых богословов. और यही बात जो है इन दुनियावी लीडरों को बहुत ज़्यादा चुभती है या उलमा को चुभती है। हमारे टोगो के मुबल्लिग बयान करते हैं कि आयागू पे Наш миссионер из Того рассказывает, तो वहाँ जो 9 भाई что они поехали в Айокп, и там новые обращенные мусульмане Ахмади
рассказали им, что несколько дней назад к ним пришла одна группа мусульман, которая предложила им немного продуктов. И они сказали: мы приглашаем вас принять ислам. Они ответили: вы приглашаете нас в ислам или соблазняете нас продуктами, чтобы мы приняли ислам? Мы не будем этого делать, потому что к нам уже пришла Ахмадийская община. Она проповедовала нам ислам, и мы приняли ислам. И при этом они ничем не соблазняли нас, и они продолжают учить нас этому прекрасному учению ислама. И они учат наших детей совершать молитву и читать Коран. Поэтому мы не возьмем ваших продуктов, заберите их, мы не готовы принять тот ислам, который вы предлагаете. Мы согласны с тем исламом, который принес святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и который проповедует Ахмадийская община в наше время. И они еще больше увеличиваются в вере, и в настоящее время эти новообращенные мусульмане Ахмади уже построили мечеть. Наш миссионер из Нигера пишет: недалеко от города Барникони есть маленькая деревня, называемая Буторо. Когда мы там проповедовали, то по милости Всевышнего Аллаха вся деревня вошла в лоно общины. И после этого сразу были начаты уроки чтения священного Корана, и для уважаемого имама были организованы курсы по улучшению их знаний по исламу, и были организованы другие программы по воспитанию. Когда эта весть дошла до ваххабитского имама, то он, собрав группу богословов, приехал в эту деревню, и они начали выступать и объявлять, что мусульмане Ахмади являются неверующими. Они сказали, чтобы Ахмади-мусульмане убирались из этой общины. То есть эти люди уходили из этой общины и обещали построить мечеть. Глава этой деревни сказал: я рожден мусульманином и подошел уже к последней части своей жизни, но я никогда в жизни не видел ни одной девушки в своей деревне, читающей Коран и говорящей на тему ислама, но по благословению Ахмадийской общины маленькие девочки читают мне молитвы и хадисы. Поскольку вы пришли первый раз, поэтому я прощаю вас за это, что вы кричите здесь. Но если в будущем вы придете сюда, то я прикажу молодым мужчинам своей деревни, чтобы они побили вас. Услышав это, эти богословы сразу побежали к своим машинам и уехали. Да, они бывают такими трусливыми. Наш миссионер из Буркина-Фасо пишет: в одной деревне Ниакара в районе Бинфора есть 200 человек, которые принесли обет верности и вошли в общину. И в этой деревне есть 2 семьи, принадлежащие к организации Ансари Дин. И они приложили большие усилия, индивидуально встречаясь с новообращенными мусульманами Ахмади и принуждая их выйти из Ахмадийской общины и припнуть к их движению Ансари Дин. Но члены Ахмадийской общины не послушались их, хотя они оказывали на них очень сильное давление. Они говорят, что сколько бы они ни говорили нам отказаться от Ахмадийской общины, мы не будем этого делать, потому что проповедование и воспитание мусульман Ахмади даровало нам спокойствие, и мы не хотим возвращаться в темноту, отдалившись от Ахмадията. И теперь они начали регулярно совершать финансовые пожертвования. Также в Бенине, в маленькой деревне Джор-Умиде, есть наша община. И один человек по имени Карим принес обет верности. Но через 2-3 месяца этот человек, попав под влияние мул, начал противодействовать общине. Глава общины Бенина пишет, что проповедник общины сообщил ему, что этот человек сильно злословит общину. Глава общины ответил ему: ничего страшного, Всевышний Аллах обещал, если один человек станет отступником, то Аллах, согласно своему обещанию, по своей милости даст нам вместо него одну общину. Глава общины и этот проповедник поехали в одну деревню под названием Аконопе, и в результате проповедования по милости Аллаха глава этой деревни принял Ахмадият. В это время там присутствовали 2 человека из деревни Вага. Они сказали: приезжайте в нашу деревню и проповедуйте. Мы поехали туда и там совершили намаз Магриб.
После намаза проповедовали, и 32 человека приняло Ахмадият. И в этой деревне появилась новая община. А что касается того человека, который злословил общину, то он был объявлен в розыск из-за совершения какого-то преступления, и после этого сам убежал из деревни. Затем пишет главный миссионер из Нигерии. В Камеруне есть район Вомбактер, в котором большинство составляют мусульмане. И в этом районе впервые было организовано собрание нашей общины, посвященное Дню Ахмадийского халифата. И по радио и телевидению в новостях было сообщено об этой джальсе. И эта новость дошла до представителей чтения Таблигh, которые приехали в Камерун из Пакистана, как они делают каждый год. И группа состояла из 25 человек. 10 из них приехали из Кении и 15 из Чада. И они сделали целью своих обвинений Ахмадийскую общину. Но по милости Всевышнего Аллаха большинство жителей этого города составляют мусульмане Ахмади. 3 года назад имам города и его заместители вместе со своим последователем приняли Ахмадият. Группа представителей течения Таблигh стали расспрашивать об одном нашем проповеднике. Его жена сказала, что его нет в городе. Это тот проповедник, посредством которого там впервые был посажен саженец Ахмадията. И он дошел до каждого дома этого города. Они спрашивали про него, но после того, как его жена сказала, что его нет в городе, они зашли в центральную мечеть в городе. Это большая мечеть, и по милости Всевышнего Аллаха, она теперь принадлежит Ахмадийской общине. Когда они пришли туда, они сказали главному имаму, что они хотят проповедовать и сообщить истину об Ахмадийской общине. А в ответ на это наш главный имам сказал им: «Если вы хотите говорить что-то против Ахмадийской общины, то я вам сообщаю, что эта мечеть, в которой вы находитесь, принадлежит Ахмадийской общине. И мы все, по милости Всевышнего Аллаха, принадлежим к Ахмадийской общине. Поэтому вам никоим образом не разрешается здесь этого делать. И вы должны уйти отсюда». И они сообщили об этом в полицию, и полиция выгнала их из города. Так в Южную Африку приехала в эти дни группа мул в количестве 20 человек. Они приехали из Пакистана, из Дели и из Саудовской Аравии, а также группа местных мул. Они собрались под эгидой организации Muslim Tradition Council и проводят конференции, составляют планы для противодействия общине. В Сьерра-Леоне тоже приходит такого же рода информация. Представители течения Таблигh приехали из Пакистана, из Египта приехали выпускники Аль-Асхара и те муллы, которые получили образование в Саудовской Аравии. В Сьерра-Леоне собирается сотни человек, и это финансируется Саудовской Аравией. И говорят, что на каждом рейсе, прибывающем в Камерун, приезжает много людей, и они едут в города и деревни и подстрекают людей против мусульман Ахмади и шиитов. То есть вместо того, чтобы проповедовать, они создают только смуты и раздоры. Более того, ими уже был проведен арабо-африканский саммит, на котором они пообещали выделить большую финансовую помощь, и особенно Сьерра-Леоне, для их развития и открытия школ. И в газетах пишут, что они обещают построить то-то и то-то, но в прошлом уже было неоднократно, это уже было неоднократно, когда они обещали, но не предоставляли никакой помощи. Если приходит какая-то помощь, то местные муллы делят ее между собой, и этим все заканчивается. И то, что сейчас там происходит, закончится тем же самым. Чем больше община развивается, и чем больше Всевышний Аллах оказывает свою милость общине, тем большее противодействие общине оказывается. Но нас не беспокоит это и не должно беспокоить, потому что им в конце концов предопределены неуспех и разочарование.
Но то, о чем нам надо беспокоиться, это об укреплении веры и продолжении миссии Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам. Для того, чтобы в будущем мы тоже стали наследниками милости Всевышнего Аллаха и начали бороться с противодействиями. И мы должны больше, чем раньше, обращать внимание к мольбам. И мы должны наполнить этот год мольбами и больше уделять внимание чтению дуруда, призыванию благословения на святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, истигфара и спрашиванию прощения за грехи, чтобы Всевышний Аллах, глядя на нас взором милосердия, оказал нам еще больше милости. Да обратит Он замыслы врагов против них самих и превратит в прах каждого противника его замыслы, и сделает так, чтобы по милости Всевышнего Аллаха не сводили на нас больше, чем раньше. Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам сказал: Всевышний Аллах вложил в мольбы большие силы. Всевышний Бог неоднократно сообщал мне посредством откровений, что все будет происходить только благодаря мольбе. Нашим оружием является только мольба, и кроме этого у меня нет никакого другого оружия. Это и есть то оружие, которое мы тоже будем использовать. Дай Аллах, чтобы мы его использовали правильным образом. Сегодня первая джума, пятничная молитва января. И согласно нашей традиции, в первую джуму объявляется о начале Нового года движения Вакф Джадид. И рассказывается о тех милостях Всевышнего Аллаха, которые Он оказал нам в этой связи. О нескольких этих милостях я уже рассказывал, говорит Хузур, поскольку большая часть взносов Вакф Джадид расходуется в Африке. Это тоже является милостью Всевышнего Аллаха, что собранные средства тоже становятся средством для расширения проповедования и строительства мечетей в Африке, а также они расходуются и на другие благие дела. Я хочу еще немного рассказать об этом, говорит Хузур. Как мы знаем, движение Вакф Джадид раньше ограничивалось Пакистаном. Во время 4-го халифа Обетованного Мессии, рахималлаху тааля, это движение было начато и в других общинах, с той целью, чтобы больше было сделано благих дел в Африке и в Индии. Я уже сообщил о том, как много мечетей было построено в Индии и Африке. И кроме этого, проводятся мероприятия по проповедованию, благодаря чему сотни тысяч счастливых душ получают возможность принять Ахмадият, то есть истинный ислам. Нет никакого сомнения в том, что мусульмане Ахмади, живущие в этих странах, по мере своих возможностей тоже совершают необыкновенные финансовые пожертвования. Но из-за своей бедности они не могут совершать такие большие пожертвования, которые позволяют компенсировать их расходы. Поэтому взносы в Вакф Джадид богатых стран в основном расходуются в Африке и в Индии. Но, как я уже сказал, говорит Хузур, люди, живущие в этих странах, тоже совершают финансовые пожертвования с большим энтузиазмом. Наш миссионер из Гвинеи Конакри пишет: один наш молодой мусульманин Ахмади по имени Мухаммад Саку сообщил мне, что была уже назначена дата его свадьбы, но у него не было столько денег, чтобы они могли подготовить все необходимое. И он ждал, что ему вернут долг, но он уже отчаялся получить его. В это время община обратилась с просьбой заплатить взнос, и он отдал все деньги, которые были у него в доме. И узнав об этом, его невеста стала кричать на него: «Что ты сделал? Ты отдал ту небольшую сумму денег, которая у нас была». Этот молодой человек ответил ей: «По милости Всевышнего Аллаха я являюсь верующим человеком, я уповаю на Него, поэтому не беспокойся, Всевышний Аллах сам поможет нам. И то, что мы расходуем на пути Бога, не пропадет тщетно». Дальше он рассказывает, что на следующий день, когда он пришел на работу, вся та сумма денег, которую он уже отчаялся получить, была возвращена ему.
Когда он вечером вернулся домой и дал им эти деньги, все были очень удивлены тем, как быстро Всевышний Аллах оказал им свою милость. Вот видите, какие пути они выбирают, чтобы совершить пожертвования. Наш миссионер из Бенина пишет: в начале года в регионе Котоно, в районе Атлантик, прошли настолько сильные дожди, что все посевы оказались под водой и весь урожай погиб. И этот год стал для них голодным. Как они могли заплатить взносы, если им нечего было даже есть? И они написали мне, чтобы я помолился за них, чтобы их положение улучшилось. И затем они приняли решение, поскольку мы платим взносы, когда мы получаем урожай, то почему бы нам не сделать так, чтобы выделить одно поле для того, чтобы полученный с него урожай заплатить в качестве взносов? И после этого они посеяли семена. И все деньги, вырученные от продажи урожая, собранного с этого поля в размере 11 тысяч центральноафриканских франков, они заплатили в качестве взносов. Также рассказывают об одной женщине из Гамбии. Когда к ней пришли, чтобы взять у нее взносы, она снова и снова выходила из дому и входила в него. И жертвовала небольшую сумму денег от имени каждого своего ребенка. Увидев это, ее дети тоже вошли в дом и взяли деньги из копилки и, отдав их в качестве пожертвований, сказали: «Мы тоже не хотим остаться лишенными милости Бога». Когда одна новообращенная мусульманка Ахмади из Гамбии, которая вышла из дома для того, чтобы купить мыло для стирки одежды, узнала, что члены общины призывают к уплате взносов, и каждый может нести любую, даже самую маленькую сумму, она отдала все деньги, которые предназначались для покупки мыла, и сказала: «А что касается мыла, то Аллах сам организует это». И через 2 дня к ней в дом пришел гость, и он подарил ей целый пакет мыла. Точно так же еще одна женщина, мусульманка Ахмади из Бенина, принимающая участие в религиозных делах, опережая других и скрытно совершающая добрые дела, пишет, что хотя она уже заплатила все взносы и даже больше, чем нужно, но когда в конце года к ней пришли люди, собирающие взносы, и призвали ее к уплате взносов, она, подумав о тех милостях, которые Бог оказал ей в течение года, прибавила еще 100 тысяч центральноафриканских франков. И когда ей сказали, что ждут взносы от ее сына, то она сразу же за него заплатила 30 тысяч. И когда ей сказали, что небольшую сумму еще осталось даже на ее дочь, то она заплатила и за нее тоже. Вот такие есть люди, которые, избавившись от всех своих страстей и понимая важность совершения пожертвований, совершают пожертвования. Один миссионер из Танзании пишет: когда внимание некоторых мусульман Ахмади было обращено к необходимости уплаты взносов, то они, забывая о своих насущных нуждах, заплатили взносы. Глава Ахмадийской общины Мали написал: «Наш проповедник по имени Абдуль-Кадыр рассказал о важности уплаты взносов в движении Тарика Джадид и сказал, что уплата этих взносов очень благословенна. В это время там присутствовал один бедный имам, у которого не было даже возможности купить велосипед. И он спросил, сколько он должен заплатить взносов. Проповедник сказал ему, что он может заплатить по своим возможностям, но предупредил, что вы не заплатили, но чтобы вы не заплатили сегодня, то постарайтесь, чтобы в будущем было не меньше, чем эта сумма. И он заплатил 1000 центральноафриканских франков. И в то же самое время он подумал, что если верно то, что уплата взносов является благословенным делом, то Всевышний Аллах даст мне вместо велосипеда мотоцикл. Через 6 месяцев Бог дал ему возможность купить мотоцикл, и вместо
1000 франков, Аллах даровал ему возможность заплатить 65 000 франков. Точно так же один человек в Индии из провинции Харьяна в год должен был уплатить взнос в размере 12 000 рупий. И когда ему сообщили о важности взносов, он сказал: «Моя ежемесячная зарплата составляет 50 000 рупий ежемесячно. Я хочу привести сумму своих взносов в соответствии со своей зарплатой». И после перерасчета он стал платить взносы в соответствии со своей зарплатой. Затем один инспектор фонда Вакфи Джадид Кашмир из штата Джамму и Кашмир рассказал об одной женщине, которая платит больше всех взносов в фонд Вакфи Джадид. У нее такая привычка в начале каждого года спрашивать, какую сумму назначил в этом году халиф времени. И когда ей сообщают, что она дает обещание платить чуть больше того, что ей назначается. И как только у нее появляется возможность, она сразу выплачивает эту сумму. В этом году она тоже пообещала заплатить какую-то сумму, а в прошлом году она заплатила дополнительно 20 000 рупий от имени своего покойного мужа. Затем еще один инспектор Вакфи Джадид пишет, что когда он пошел к одному человеку из общины Аснура по имени Хаджа Сахиб, который имеет привычку, когда к нему приходит для сбора взносов, рассказывать какое-то событие о своем финансовом развитии. Он рассказывает, что многих своих бедных друзей он научил делать бизнес, и теперь многие из них состязаются с ним. Я молюсь о том, чтобы Всевышний Аллах сделал их бизнес развивающимся. Да, они начали состязаться со мной в бизнесе, но было бы лучше, если они начали состязаться со мной в уплате взносов. И он рассказывает, когда мой товар появляется на рынке, даже если цена на него небольшая, Всевышний Аллах делает так, что он получает хорошую выручку за свой товар. Из такого рода событий, связанных с финансовыми пожертвованиями мужчин и женщин, становится ясно, насколько важна уплата взносов. И отсюда становится ясно, что они живут не за счет зарубежной помощи, а напротив, они сами совершают большие пожертвования. И эти люди по возможности стараются обходиться своими силами. Как стало ясно из вышеописанных событий, все это соответствует духу мусульманина Ахмади в соответствии с учением Священного Корана относительно финансовых пожертвований. И о важности этого в наше время рассказал Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам. В одном из своих писаний он изрекает: «В этом мире человек очень любит богатство, и поэтому в книге толкования снов написано, что если какой-то человек видит, что он отдает свою печень кому-то, то это означает, что он отдает ему свое богатство». И это и есть причина того, что Всевышний Аллах изрекает, что нужно для обретения истинной богобоязненности и веры. «Никогда не достигнете вы праведности, пока не будете расходовать из того, что вы любите». Это потому, что для проявления сочувствия к людям необходимо расходовать большую часть своего богатства, и проявление сочувствия к роду человеческому и всем творениям Аллаха является тем, что является второй частью веры, без которой вера не бывает совершенной и прочной. И до тех пор, пока человек не отдает предпочтение другим перед собой, он не может приносить пользу другим. Для того, чтобы приносить пользу другим и проявлять сочувствие к людям, пожертвования являются очень необходимыми. И в этом аяте «Никогда не достигнете вы праведности, пока не будете расходовать из того, что вы любите», дано учение и наставление о предпочтении других пред собою. Так что расходование имущества на пути Всевышнего Аллаха является критерием и проверкой покорности Аллаху и богобоязненности человека. В жизни Хазрата Абу Бакра, радзиаллаху анху, проверкой и критерием покорности и богобоязненности было то, когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал об одной нужде, то он принес все свое имущество, которое было у него в доме. Пусть Всевышний Аллах вложит безграничное благословение в имущество и души этих людей, понимающих дух пожертвований. Теперь, говорит Хузур, я дам анализ прошлого года, который был 56-м годом движения Вакфи Джадид. Я объявляю о начале нового 57-го года этого движения, которым является 2414 год. По милости Всевышнего Аллаха, в прошлом году община пожертвовала в фонд Вакфи Джадид
84,000 पाउंड की माली कुर्बानी जमात ने पेश की। 5 миллионов 484 тысячи фунтов стерлингов. И эта сумма больше на 466 тысяч фунтов по сравнению с прошлым годом. В этом году община Великобритании по сумме пожертвований заняла первое место. И это означает, что если раньше, когда я говорил о местах, занятых общинами различных стран, говорит Хузур, то я не включал туда общину Пакистана, потому что она занимала первое место. Но в этом году, по милости Всевышнего Аллаха, позиция общины Великобритании выше позиции общины Пакистана. Таким образом, община Великобритании на первом месте. На втором община Пакистана, затем община США, потом община Германии, затем община Канады, затем община Индии, потом община Австралии, потом община Индонезии, затем община одной арабской страны, одной из арабских стран, и затем община Бельгии. В этом году, по милости Всевышнего Аллаха, община Великобритании собрала в фонд Вакф Джадид сумму значительно больше, чем в прошлом году. Пусть Всевышний Аллах вложит неограниченные благословения в имущество и души людей, совершивших пожертвования. В этом году общины США и Германии отстали намного от первых общин. Если они хотят в этом году других, то они должны приложить большие усилия. А общине Великобритании нужно будет приложить усилия, чтобы сохранить свое лидирующее положение, потому что тот прыжок, который они сделали, кажется очень большим. Возможно, некоторые люди будут советовать мне сделать так, как сделал четвертый халиф обетованного Мессии, рахималлаху тааля, когда община Пакистана заняла второе место по сумме пожертвований в фонд Тарика Джадид. Он сказал, чтобы те выходцы из Пакистана, которые живут за рубежом, дополнительно отправили деньги своим родственникам в Пакистане. Возможно, мне будут поступать советы, чтобы я так и сделал, чтобы община Пакистана сохранила свою лидирующую позицию. Но я не буду этого делать. Пусть каждая община займет то место, которое ей позволяет Всевышний Аллах. Теперь этот вопрос приложения усилий, и кто сколько приложит усилий, такое место и займет. Но то место, которое заняла община Пакистана, имеет свою важность, потому что, несмотря на большую девальвацию национальной валюты, она совершила большие пожертвования. И в целом положение в Пакистане очень ухудшилось, бизнес в стране прекратился. Кроме этого, мусульмане Ахмади, занимающиеся бизнесом, становятся целью притеснения врагов, и по этой причине страдает их бизнес. Но, несмотря на все это, они совершили очень большие пожертвования. Да благословит Всевышний Аллах их имущество и души, избавит их от всех затруднений и создаст для них облегчение. Если ситуация немного улучшится, то это приведет к тому, что община Пакистана снова опередит всех без какой-либо помощи из-за рубежа, благодаря тому энтузиазму, с которым они платят взносы. Однако община Великобритании совершила значительный скачок в своих пожертвованиях. Пусть Всевышний Аллах сделает благословенной для них эту честь. Теперь секретарю по финансам и главе общины Великобритании следует прикладывать больше усилий и молиться. Сейчас я расскажу о тех местах, которые заняли общины по сумме пожертвований, приходящих на одного человека, говорит Хузур. На первом месте община одной из арабских стран. На одного человека приходится 93 фунта. Затем община США. На одного человека приходится 83 фунта. Затем община Швейцарии. На одного человека приходится 61 фунт. В общине Бельгии 47 фунтов. В Великобритании 45 фунтов. Мне кажется, что общая сумма пожертвований общины Великобритании увеличилась за счет количества платящих взносы. Община Австралии 39, Франции 38, Канады 32, Японии 30, Сингапура, Германии, Норвегии 29. Общее количество совершивших пожертвования в фонд Вакф Джадид составило 1 миллион 44 тысячи 720 человек. Это количество увеличилось за счет новообращенных членов общины в Африке и детей. Но пусть мусульмане Ахмади Африки знают, что в будущем они должны отправлять списки всех платящих взносы, даже если они заплатят 10 пенсов, чтобы стало известно, в какой общине сколько людей платили взносы. Общины, в которых увеличилось количество платящих взносы: Буркина-Фасо, Бенин, Сьерра-Леоне, Гамбия, Нигерия, Кот-д'Ивуар, Танзания. По сумме пожертвований на первом месте община Нигерии, потом община Ганы, потом община Маврикия. По общей сумме пожертвований среди общин Пакистана на первом месте община Лахора, на втором община Рабвы, на третьем Карачи.
Среди округов Пакистана по пожертвованиям взрослых первое место Сиалкот, затем Равалпинди, Исламабад, Файсабад, Саргода, Гуджравала, Гуджрат, Мултан, Наравал, Хайдарабад. Первые три общины, в которых самые большие пожертвования сделали дети, это Лахор, Карачи, Рабва. По округам на первом месте община с округа Сиалкота. Это община на первом месте среди детей и среди взрослых. Затем общины Равалпинди, Исламабад, Файслабад, Гуджравала, Саргада, Гуджрат, Наровал, Мултан, Нанкана, Сахиб. Первые 10 общин Великобритании по сумме пожертвований: Бирмингем Вест, Рейнс Парк, Масджид Фазл, Ворстер Парк, Хаунслоу Норт, Уэмблдон, Брэдфорд Саут, Белхам, Нью Мелден. Первые 5 регионов Великобритании: Миддлсекс, Саунд, Лондон, Мидлендс, Норт-Вест. Первые 5 маленьких общин: Спен-Вэлли, Бромле, Левшен, Девон, Корнуолл и Норт-Немптон. Первые 10 общин США по сумме пожертвований: Лос-Анджелес, Силистон-Вэлли, Детройт, Сетли, Лос-Анджелес, Вест Централ, Джерси, Сильвер Спринг, Централ, Виргиния, Даллас, Бостон. Первые 5 местных общин Германии: Гамбург, Франкфурт, Гросс, Герай, Дамстарт, Вестбаден. Первые 10 общин Германии по общей сумме пожертвований: Дойермарк, Нида, Фридингс, Мейнс, Фулда, Нейс, Роинхензи. Калгари, Ньюс-Виллидж Колледж. Первые 5 больших общин Канады: Калгари, Пис-Виллидж, Вилхан, Венсауэр. Первые 5 маленьких общин Канады: Эдмонтон, Оттава, Дорнум, Саскатун, Хамильтон. Первые 10 провинций Индии по сумме пожертвований: Керала, Джамму энд Кашмир, Андхра-Прадеш, Тамиль, Хади, Вест Бенгаль. Уриса, Кархата, Кадиан, Пенджаб, Махараштра, Дели, Уттари-Прадеш. Первые 10 больших общин Индии: Керали. Да воздаст безгранично Всевышний Аллах всем им. Сейчас я прочитаю заупокойную молитву уважаемого Юсуфа Абдул-Латифа из Бостона, США. Он скончался 23 сентября 2013 года в возрасте 93 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он родился 9 октября 1920 года в штате Теннесси. Он имел честь принести обет верности в 1948 году после прочтения книг Хазрата Обетованного Мессии и Хазрата Обетованного Реформатора. Да будет доволен им Аллах. И после прочтения книг в 1948 году он был афроамериканцем, он был одним из первых мусульман Ахмади афроамериканцем. Он часто говорил: моей обязанностью было принести обет верности в то время, когда я это сделал. Если бы я этого не сделал, то я стал бы отвратившимся от Всевышнего Бога и от истины. Он был доктором педагогики, работал в системе образования. Он работал профессором в разных университетах США. Он был автором нескольких книг, одной из которых его автобиография. Из-за его известности новость о его смерти очень быстро распространилась по всей Америке и была опубликована во всех крупных газетах США. Когда президент Клинтон пригласил его в Белый дом для вручения ему самой высокой премии в его профессии, которая равна Нобелевской премии, то он, не будучи пакистанцем, а будучи афроамериканцем, одел национальную пакистанскую одежду шалвар-камис, и в этой одежде он был награжден самой высокой премией по его профессии. Будучи мусульманом Ахмади, он не шел на компромисс в ущерб своей религии. Он много писал о музыке, но он никогда не присутствовал на мероприятиях, на которых распивались алкогольные напитки. Он имел честь совершить хадж и умру, и он совершил большие финансовые пожертвования.
Он был местным секретарем по финансам, и у него была привычка после получения зарплаты, то прежде всего платил свои обязательные взносы. Он часто говорил: с момента принесения обета верности я всю свою жизнь был убежден, что Ахмади является истинным путем. Ахмадият является истинным путем, и это тот путь, который был путем святого пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Я убежден в том, что идущий по этому пути человек никогда не погибнет. Я убежден в том, что, следуя по этому пути, я и моя семья обретем спасение. И моим убеждением является то, что Ахмадият представляет для всех людей учение об установлении братства. Он имел возможность посетить Кадиан и Раббу. В прошлом году он приезжал на Джальсу Саляна в Лондон. Он обладал сильной любовью к халифату. В своей жизни он имел возможность встречаться с Хазратом третьим халифом обетованного Мессии, с Хазратом четвертым халифом обетованного Мессии и со мной. В прошлом году, когда он приезжал на Джальсу, он был болен и передвигался на инвалидной коляске. Он был очень праведным человеком, регулярно совершающим все молитвы и участвующим в пятничной молитве. Он был очень мягкосердечным человеком и всегда относился ко всем с любовью и искренностью. Он относился с любовью и по-доброму не только с мусульманами Ахмади, но и вообще со всеми людьми. Он долгое время служил общине, занимая различные должности. У него было большое желание призывать к Аллаху. Он раздавал литературу общины своим соседям, родственникам и друзьям. В его кармане всегда были информационные листы об общине, и когда он находился в авиапутешествиях, он раздавал их людям. Он профинансировал издание книги «Философия исламских учений для слепых» и различных книг для детей. Покойный был Муси, он оставил жену уважаемую Айшу Латиф и сына уважаемого Юсуфа Латифа. Пусть Всевышний Аллах даст им терпение, мужество и возможность продолжать совершать те же добрые дела, которые он совершал. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.